Смотрите, сейчас будут заниматься Ахметовым, будут заниматься всеми остальными, процесс уже пошел. Народ этого хочет, мы этого хотим. Будем ломать сопротивление и идти по другим, по всем олигархам. Почему начали с Коломойского? Потому что произошел бизнес-конфликт у него с представителями другого клана. Мы начали бизнес-конфликт ДТК. Под... Mm -hmm. Вообще это, это не бизнес-конфликт, это угроза государственной безопасности. Согласен. И никто не проверяет. Согласен. А, объясню почему? Потому что всего лишь 70 депутатов в Раде реально, действительно независимы. Это я от всех. У нас не только Ахметов. Я вам рассказал о том, что у нас существуют финансово промышленные группы, которые так или иначе имеют все влияние на страну. И у нас есть вот такое наше влияние. И поэтому мы хотим его расширять. А расширять его можем только делая реальные дела, в том числе по Ахметову, и это сейчас готовится. И объединять, объединять усилия с местными активистами. Это очень важно. Так а что готовится по Ахметову? Следственная комиссия, я думаю. Значит, сейчас в парламент на следующей неделе будут собираться, и я знаю, что некоторые фракции готовятся и следственную комиссию по премьер-министру, по деятельности уряда, если вы помните... По заявлению да? Да, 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 по заявлению финансовой инспекции. И второе, по Ахметову ведутся тоже некоторыми фракциями инициативы, будут носиться по созданию следственной комиссии. То есть все эти заявления были, работа в парламенте ведется. И посмотрим, что будет на следующей сессионной неделе. Потому что если вы помните по ситуации вокруг э, Укранавты, когда приняли этот закон, его очень долго не принимали, потому что не собирался комитет, потому что там всякие чудеса случались, тоже людям сообщать за 15 минут. Система сопротивляется. Но то, что олигархи должны стать крупными плательщиками налогов максимум. Это одно из условий выживания государства, и поэтому эти люди, которые хотят нормального государства, не будут это толкать, а те, которые хотят, чтобы сохранилось прежнее, будут сопротивляться. Только, ну это и система системы. По вашим внутренним ощущениям до конца года, ощущениям прогноза, что нам следует ожидать под конец года, какая может быть ситуация? Поэтому вы над этим вопросом. Вам необходимо с нашей помощью, без нашей помощи создавать здесь систему территориальной обороны. Это э, есть во всех регионах только на бумаге, в основном, в основном, значит, потому что это должны быть слаженные группы, которые должны в случае угрозы для э, государственного устройства здесь выступить фактором стабильности, потому что возможны ситуации всякие э, и силовой фактор в политическом процессе это возможно, к сожалению, и э, ситуация с вторжением в России одновременно с взрывом ситуации в Одессе и Харькове Россия сейчас пытается победить политически. Если у нее не получится, она будет дальше силовым путем пытаться. Поэтому нам нужно в каждом регионе иметь силы для того, чтобы защитить свою землю, не дать возможности скачать ситуацию, как можно быстрее убирать вот этот росту из местных личков и устанавливать связи с другими регионами. Другими словами, вы под конец Джода надеетесь, что уже оформится, образуется, структурируется, выкорестализуется, так званая, как вы сказали, сеть патриотов Пакистан. Да? Смотрите, что у нас получилось. У нас другого пути нет. Майдан фактически не победил в нашей стране. Получилось так, что ну, в результате организации войны, а я считаю, что ее организовали именно. Наши все усилия сосредоточены на вопросах обороны. Нас распулили по разным лагерям, многих перестроились друг с другом, работает компания пропагандистская э, по обуванию людей. И нам необходимо организоваться опять и сделать так, чтобы все-таки народ в лице своих политических представителей и в лице общественных организаций требовал все-таки выполнения того, что э, было записано на Майдане. Я вам пример приведу. Когда мы заключали коалиционное соглашение, мы создали... 15-страничный документ, в котором расписали, что должно быть принято по законодательству нами в военной сфере, в гражданской сфере, в социальной сфере и к какому числу. Ну, я скажу, что из всей коалиции, ну, человек 15 вспоминает сейчас, что реально мы уже по многим вещам упускаем сроки, а во многих вещах уже упустили. Что делать для того, чтобы этого не было? Нужно, чтобы народ постоянно контролировал власть. Помните, как это было до мая, когда стоял пусть Майдан, когда там еще выходили, отчитывались перед районными Майданами, там перед областными, в Киеве. И что происходит сейчас, в принципе. То есть необходимо опять вернуть контроль общественной власти. Это может делать только организованная общественная организация. Совместно со своими народными депутатами, которые понимают важность этого процесса. Если у нас не будет территориальной обороны, если у нас не будет сети, как мы говорим, патриотов, то нам один путь. Возврат к времен Януковича. Ваш прогноз по поводу России, санкции, когда в них может начаться дестабилизирующий процесс по факту? Они у них уже идут. Так. Именно поэтому они рассчитывают путем формальных выполнений Минских соглашений, путем усиления пятой колонны в Украине, политического усиления, который является однозначно операционный блок, которым является ряд других депутатских групп, которыми фактически является сеть на местах и в местной власти тоже коррумпированная сеть, за счет усиления этой части сделать так, что Украина сама скажет, что все хорошо, что все, процесс выполняется и часть санкций будут сняты. Тут позиция очень важна США, поскольку США реально выступают за помощь Украины и за продолжение санкций. во всяком случае, их законодательная ветвь. Европа, там все гораздо более запущено. Поэтому я думаю, что санкции должны усиливаться, но тот процесс, что происходит, показывает, что они скорее всего будут сниматься. Понятно. Скажите, сотрудничество с американцами в военно-промышленном комплексе, как в данном факте, только ли ограничивается поставкой хаммеров? Поставки Хамри, это то, что выбивали двое физических лиц президента США, генерал Кларк и доктор Карпер летом прошлого года. Это вот не достижение нашей дипломатии, вообще даже близко не лежало. Это то, что двое патриотов США, используя, ну не используя, а в результате появления своих друзей в Украине, так. они сюда приезжали, они частным образом выступили перед Конгрессом и, по сути, это пролоббировали. А системной работы не ведется в этой области. Я это знаю как человек, который сам ехал, ездил в США, общался и с конгрессменами и с представителями Госдепа. Почему? Потому что существует позиция Обамы который против эскалации конфликта. Он считает, что выдача оружия только его разгорит. Живет. И республиканская партия, которая хочет помогать. Нам нужно системно лоббировать свои интересы. Для этого посол должен работать, для этого должны работать военные атташе, для этого должен работать президент, для этого должны работать все другие структуры и волонтеры. Здесь работает только в основном один президент. Реально. И волонтеры. То есть все это недостаточно. Я видел э, запросы на получение оружия, написанные на украинском языке, который никто не рассматривал. США. Я видел запросы, в которых вообще не было понятно, что нам нужно. Я видел запросы, противоречащие друг другу. Я общался с людьми, которые рассказывают, простите, но когда к нам приходят ваши простители и намекают на вот это дело, то о чем мы можем говорить? А то вопрос... Есть, да, извиняюсь, а Вопрос. Была история, по-моему, летом по поводу производства разворачивания в Одессе, производства тепловизоров и приборов ночного видения была такая очень громкая, громкий скандал, да, с привлечением как раз журналиста, по-моему, Гарматского ТВ, да? А как сейчас там обстоят дела, если вам что-то вот, известно? Вот эти, я могу сказать, что вот ситуация, например, с производством боеприпасов, с производством отдельных видов вооружения, она имеет две стороны. С одной стороны, инвесторы должны видеть возможность возврата денег оттуда. Они не знают, сколько продлится война, они не знают, смогут ли эти деньги. Есть масса бюрократических припор. Второе, существует, ну, скажем так, желание со всего, ну, на всем погреть руки. Поэтому все эти процессы создания новых производства задерживаются, в том числе по этой причине. И в третьем, у нас свой потенциал, уже существующий, он абсолютно не задействован. Вот мы просим вот эти вот так называемые джевелины, системы противотанковой борьбы, а у нас производится аналогичная система. 100. да, и просто потому что у нас не было нормального запроса и государственного заказа. То есть неправильно оформили документы, перекинули из бюджета не туда деньги у нас э, потеряно очень много времени хотя могло это производство работать то есть все очень примитивно эти процессы зависят иногда просто от конкретного человека если он это не делает ничего не двигается поэтому как конкретно в Одессе ситуация с тепловизором я не знаю я не знаю о том что там есть какое-то производство скорее всего нету но то что этот процесс блокируется в связи с отсутствием заинтересованных людей на всех уровнях это да поэтому очень важно инициатору какого-либо производства, связываться с инициативными депутатами, подключать прессу и совместно работать. Как мы работаем сейчас над производством отдельных видов боеприпасов на организации этого дела в Украине. Еще можно... в этом ключе можно? Да. Все, да. смотрите. Вот у нас есть заводы, машиностроительные, их много, но там нет именно заказов. В то же время мы знаем, что в Украине стоят там тысячи БРДМ, которые можно было отремонтировать, их не надо лить броню по новой и запускать. Как с этим делом С этим делом нужно взять и делать. Потому что ожидать от Министерства обороны, что оно сейчас этим всем займется, или у Укроборонпрома, не, не представляется возможным. Поскольку это огромный монстр нереформированный, где, ну, условно говоря, вот это общий процент, и вот только столько началась реформация. Поэтому мы, как депутаты, члены парламентского комитета, готовы организовать круглые столы с заинтересованными руководительные предприятия и действовать дальше просто вручную вот предприятие вот госзаказ одного с другим связываем идем вместе Минобороны добиваемся то есть мы готовы как Заболожен. это будет как это будет выходить директора предприятия могут выходить на нас да. а можно и наверное централизованно это делать проводя круглые столы просто объем работы настолько велик по сравнению с теми людьми которые готовы это делать что тут есть уже свои приоритеты но пожалуйста мы открыты к сотрудничеству. пусть люди которые являются организаторами производства, которые видят свою дальнейшую работу сотрудничества с оборонно-промышленным комплексом, выходят на нас, мы готовы помогать. Мы еще не почули позиции еще до Крыма. Вот сейчас трешки на иншу тему разосереджена увага, якою залишается вона, чи изменилася уже, яким будет курс, прогнозы, ситуации вообще? Первое, я считаю, что то, что было в Крыму, это не было неизбежно. Я считаю, что э, у нас достаточно с вами глаз, разума, чтобы вспомнить то время, когда висковые в растерянности звонили с места и спрашивали, что нам делать, прямой эфир. А им говорили, чекайте наказу. С другой стороны, посмотрите, достаточно было просто командующему ПВО действовать по закону. В случае вторжения, оно прошло. Он должен был сбивать все это дело. И жертв таких бы не было, потому что Россия не пошла бы ни на какой крупный конфликт. Это был бармагеддон фактически. Я знаю, что семьям военных в Севастополе. Я сам родился в Севастополе, много там знакомых. Четко сказали, что собирайтесь, собирайте вещи, ждите приказы, вас будут вывозить. То есть россияне готовились к эвакуации своих семей. То есть они были готовы к тому, что если не получится этот наглый захват, они свернутся. Значит, можно было перекрыть и Керчь, можно было перекрыть и в районе там, Перевального. Вариантов было много. И это не было неизбежно. Это все надо расследовать, естественно. Что сейчас? Я как специалист по массовым коммуникациям, я уже с таким специалистом стал в последнее время, потому что э, изучаю э, методы, с помощью которого воздействуют СМИ на человека. Можно назвать это такой прикладной специалист, естественно. Шутливо. Э, вижу, что целенаправленно уводится вопрос от Крыма. Я думаю, что... ну, нет политической воли на его возврат. Поэтому, скорее всего, те силы, которые нам сейчас противостоят государстве, они готовы на его полностью передачу и забыть. Я считаю, что это неправильно, потому что, во-первых, должна вестись работа с самими людьми, там, которые находятся. Прекращена контрабанда, которая там процветает через Чингар. На коммерческий поток поставлена передача этой электроэнергии. То есть мы с Соболевым Егором договорились нести законопроект, мы сейчас ведем его обсуждение активное по разным регионам, о том, что можно прекращать снабжение этих территорий. Ну, а нам нужно позаботиться о людях, которые там, являются пенсионерами, которые не могут по разным причинам выехать, в больницы находятся и прочее, чтобы не было гуманитарной катастрофы. Но Россия должна сейчас, так как эта территория оккупирована, взять на себя ответственность за ее снабжение там будут ухудшаться однозначно экономические условия. И мы должны четко иметь план, расписанный по годам. В конце этого плана возврат Крыма. Экономические, политические, разведмеры. Я могу привести пример. Мы сейчас разрешили разведным органам путем внесения изменений в законодательный акт о разведке работать на территории Украины, в оккупированной территории. Привлекать туда иностранных специалистов. И в том числе совершать действия, которые несут вред жизни и здоровью граждан. То есть как массаж. Мы это все даем, но нет этого плана, нет политического. И это парламент парламента говорит Сейчас реализуется тот план мирный, который мы надеемся, что приведет к миру на нашей земле, реализуется президентом Украины. Мы поддерживаем его усилия, но я не вижу в этом плане реальных шагов по затопу. Поэтому я считаю, что все возможно. Особенно в условиях, когда Россия находится в системном кризисе и входит туда все глубже и глубже. Кризис демографический. Китайцы, буряты, они из -за анекдотов рано или поздно стало подавляющее большинство населения. Второе, экономический кризис. Страна с сырьевой экономикой, которая реально разворовывается. И сейчас, когда уходят инвестиции, когда падает ее экономика, все труднее и труднее становится держать социалку. Третье, мир ушел вперед, а Россия осталась в предыдущем промышленном укладе. Если эти конфликты нарастают. Почему пошло вторжение в Украину? Потому что это не способ решения этого конфликта. Так вот, если мы заранее будем иметь план, понимая, что ситуация в России будет ухудшаться, проводя меры по развед мероприятиям, по поддержке партизанского движения, по работе с людьми идеологически, мы рано или поздно придем к тому, что Крым станет наш назад. А дальше мы не должны просто повторять этих ошибок, которые допустили предыдущие власти в Украине, отдав регион полностью на ну, вне поля Украины. Там не было реально украинской культуры особо. Там не было, там больше это был российский регион, особенно Севастополь. И это допускали, допускали систему. Я не вижу усилий нынешней исполнительной власти по возврату Крыма. И не вижу заинтересованности. Ваши советы в условиях информационной войны. Какие вы можете дать самые простые советы? Сохраняйте так, стабильность своей психики. Да. Значит, потому что ну, Смотрите, я, прошу, вот, я с этой волной столкнулся как никто, по 7 месяцев тут по нам очень серьезно отработали, поэтому я понял, что главное сохранять спокойствие, первое. Нужно использовать разные источники информации, анализировать. А Третье, вы должны понимать, что вы являетесь объектом манипуляции, и поэтому не верить тому, что увидите, пока вы не получили подтверждение разных источников. Ну и третье, это вы нужно довести, это уже совет государства, Потому что у нас все возможности для ведения информационной войны есть. Но, к сожалению, она ведется внутри государства, а не с Россией. Вспомните выборы, вспомните политические войны кланов и промышленных групп. Есть и СМИ, есть и интернет, все есть. Но нет воли России бороться в этом поле. Поэтому самое главное – сохранять свой разум и перебирать информацию. А как СТЭЦ справляется со своей работой? Будем приглашать его на фракцию, заслушивать. Мы будем сейчас ездить в регионы, мы собираемся поехать в Мариуполь, в другие части зоны АТО посмотреть действительно ли там транслируются эти передачи я думаю что на этот вопрос я смогу ответить после отчета министра информации у нас на фракции который будет в ближайшее время а еще, дорогой, как украинцы, тарифы, и какие кроты значит по тарифам во-первых тут очень важно а, сделать так чтобы проводились мероприятия по, энергосбер... ну, по энергосбережению потому что если взять например толщину там, слоя изоляции, которая применяется в домах в Польше и у нас. У я так примерно покажу. Вот в Польше, вот у нас. Например. То есть у нас потери тепла очень большие. Зачастую есть регионы, в которых люди самая низкая пропада за тепло. Почему? Потому что у них самая низкая уровень энергосбережения. Там списывают на людей очень большое количество. Очень важно, чтобы государство субсидировало внедрение счетчиков хотя бы там домовых. По этому поводу что мы прекратили платить за потери в теплосетях. Что самопомощь делает? Самопомощь это наиболее приоритетный сейчас вопрос. И поэтому местные ячейки, они прежде всего э, заточены, вот первое, это решение вопросов, связанных с энергосбережением. И помощь в консультации в организации нормального автономного отопления, и помощь в организации нормальных мероприятий по теплосбережению, и помощь в консультационное в приобретении там, этих счетчиков и дальнейшие законодательные инициативы в этой области. А, самое главное, что мы сейчас при а, прописании тарифов мы добились того, что они не с потолка были взяты, как в прошлые разы, а реально учтен, учтен и топливо, производящееся на территории Украины, то есть добывающийся газ, и то, что мы вынуждены импортировать с России. А, я езжу по разным городам, вижу, как работает Многие старые ячейки в самопомощи, например, в западной Украине. Я вижу те котельные, которые построены уже там на там, древесине, на отходах там, в некоторых областях. Я вижу, как меняется жилой фонд в отдельных областях потихоньку, поэтапно, в сторону там, утепления и так далее. Проводятся мероприятия по энергосбережению. То есть самопомощь заточена прежде всего сейчас на это. Второе будет это социальное обеспечение воинов потоков. Ну и третье не потому, что он третья по важности, он ну, по очереди, просто борьба с коррупцией. Это три вот таких основных аспекта, которыми мы сейчас занимаемся. На, на сайте самопомощи есть отчет о том, что мы сделали за первые 100 дней. Там есть и по мероприятиям, по тарифам, по достаточно все подробно расписано. Есть ли еще ко мне вопросы? Спасибо, Спасибо. Спасибо вам. Интересно.